Да. Поближе подсними. Люфт демпфера. Вот это, что все рассказывают. Это понятно, все нормально. Но вот если сюда посмотреть, где болт должен вкручен, оно уже там продерло. Уже и болты постирались. Вот он. Люфт. Он уже там провалился. Он уже там шайбы. Внутри уже там размололо там какие-то. То есть он помер просто. Внутри все телепается. Что за демпфер? Демпфер. Страж 1.7 дизель. Глянь, шайбы там все. Ну там ночь. Вот это вот, когда живое, вот это должно почти вровень быть. Как кольцо видно, Вот, прям как да, вылезло. вот. Оно туда все провалилось и тарабанит этот демпфер. Ну то есть не покупайте бэушные, либо ставьте новые, либо реставрация.